Здравствуйте, мои дорогие гости, зрители, подписчики моего канала. Вы на канале Необычный мир. И давайте сегодня с вами посмотрим, что стучит в вашу жизнь, гремит, на пороге стоит. Настраиваемся на себя, думаем только о хорошем, притягиваем только хорошее, смотрим, что же стучит, гремит, на пороге стоит. Так. Что же стучит, гремит, на пороге стоит. На дне колоды у нас, девочки, кольцо. Ждите какое-то предложение. В вашу жизнь спешит. Предложение кому-то действительно руки и сердце. Предложение встречаться, предложение съехаться. Но предложение это, девочки, должно вас порадовать. Кольцо. Кольцо, девочки. Ну, действительно, возможно, для кого-то по шестерочке жезлов брак намечается в ближайшее время. Действительно, возможно, кому-то сделают предложение. Девочки, по шестерочке жезлов в ближайшее время, могу сказать, вы будете на коне, на высоте. Рыцарь Пентаклей. Ну, для кого-то проиграется то, что мужчина младше возрастом спешит в вашу жизнь. Ну, для кого-то, возможно, сын издалека приедет. Заработков, например, по рыцарю Пентаклей, вот где-то зарабатывал денежки, как бы вот едет сын, муж. Ну, для каждого по-разному. А для некоторых спешит, девочки, стабильность. Какие-то денежки неспешными шажками идут в вашу жизнь. Так, ну, взялась троечка. Переживания, девочки. Ну, так, две взяла карты. Переживаний очень много будет у вас и в своей семье. Но из-за чего эти переживания? Сейчас будем разбираться. Вот что-то, какая-то тревога в семье будет. Тревога. Сердце будет не на месте. Пятерочка мечей, девочки. Но здесь какая-то нечестная борьба в вашу жизнь идет. Несправедливая. Ну, для некоторых может и обман, девочки, скрыться какой-то. Ну, какое-то предательство. Не все же гладко. Карта правосудия, девочки. Но для некоторых может то, что какие-то финансовые, юридические дела, девочки, будут решаться. Ну, вот какая-то ситуация произойдет, девочки, то, что... Но больше здесь по правосудию вам как бы идет совет, чтобы вы не делали поспешных каких-то выводов в своей жизни, поспешных поступков. По правосудию как бы все тщательно свешивали и обдумывали, как бы не делали как бы поступков каких-либо сгоряча, как бы не рубили мечом, а все тщательно как бы взвешивали и обдумывали. Даже слова, если вы, девочки, кому-то что-то хотите сказать плохое, прежде чем сказать, как бы хорошенечко подумайте над этим. Стучит король мечей, девочки, какой-то мужчина спешит в вашу жизнь. Вот сам король мечей. Для некоторых может проиграться это казенный как бы мужчина. Ну, милиция, врач и так далее. А по королю мечей еще может то, что у мужчины, девочки, из прошлого может какой-то вот в вашу жизнь нагрянуть. Напомните себе, даст. И снова рыцарь Пентаклей, девочки. Королева кубков. Ну вот, девочки, в ближайшее время вы будете окружены вниманием, любовью, заботой. Кто-то вас порадует, какой-то мужчина. Маг, девочки, ну смотрите. Здесь тоже как бы вам совет, то, что все в ваших руках. В ближайшее время как бы вам все будет подвластно, как бы вам не стоит унывать. Для некоторых может открыться то, что проиграться то, что вот в ближайшее время для вас откроются какие-то способности, то, что вот вы сможете как бы преодолеть какие-то трудности. Ну, вот кто-то, возможно, начнет изучать как бы карты, заниматься эзотерикой и так далее. Троечка пентаклей, но еще раз решила посмотреть. Троечка пентаклей, работы, девочки, работы не много как бы навалится в ближайшее время на вас. Дороги однозначно сразу вышли, то, что идут дороги, но здесь как бы идет такое, девочки, по дорогам, как будто вы, вот возможно, троечка мечей, десятка мечей, ой, да, и десятка чаш выходила, то, что, возможно, кто-то из ваших родственников уезжает куда-то далеко, и вот вы будете как бы провожать в ближайшее время, потому что вот как бы грусть одолевает то, что человек
отходит от вас, вот уезжает. Ну, на далекое как бы расстояние. Сердце в дом, девочки, любовь спешит. В дом у нас любовь здесь спешит, вышла по чашечке. Ну вот, смотрите, говорила по картам, как бы то, что по правосудию все тщательно взвешиваете, обдумываете. Ну и здесь вот выходит то, что можете наломать каких-то дров. Здесь идут вот какие-то с вашей стороны необдуманные, так скажем, поступки, из-за которых вы будете переживать. Вот наговорите, возможно, что-то на кого, с кем-то поругаетесь. Возможно, и в семье это может быть. Потом будете как бы сожалеть об этом. Разочарованы как-то. Здесь вот еще, девочки, у вас ситуация какая-то тянется из прошлого, которая вам кажется то, что вы не можете решить. Вы можете эту ситуацию как бы решить, но у каждого это разная ситуация. И говорю, то, что можете ее решить, только, как это вам сказать, здесь нет сильных ограничений, вот вы сами себе как-то препятствуете своими страхами. У меня не получится, я ничего не решу. Нет, возьмите себя в руки, и все обязательно как бы решится. Общение как будто куда-то, ну, возможно, на корпоратив куда-то. Много людей, много общения как бы вам идет, девочки. Ну, здесь вот выходит то, что многие девочки сами себя в ближайшее время чем-то порадуют. Сами вот себя вы порадуете. Возможно, может какая-то покупка, кто там решится там, например, имидж изменить, прикупить что-то себе. Вот вы будете как-то довольны сами собой. Довольны. Выбор вам пал, девочки. Выбор в ближайшее время будет. На пути вашем жизненном стоит. В тупик загонит вас этот выбор почему-то. Паш мечей. С неприятной новостью какой-то. Неприятная новость. И вот почему-то эта новость, девочки, загонит вас в тупик, в выбор. Странно даже как-то. И снова пятерочка мечей. Но, возможно, девочки, вот у нас уже выходила эта пятерочка мечей, то, что вы узнать можете об каком-то предательстве, об какой-то неверности, об какой-то нечестной игре в своей жизни, в вашей жизни, как бы вот присутствуют такие люди, то, что вот не ведут с вами нечестную игру, нечестную борьбу. И вот почему-то это вас поставит в ступор, выбор. Возможно, поставит доверять дальше человеку, не доверять, как бы общаться с ним дальше, не общаться. Вот как бы такое. Накручиваете очень много себя. То, что вот вечерами многие даже, возможно, могут, ну, как бы плохо спать, засыпать. Но это все накрутка идет. То, что вот вы накручиваете больше себя. Многих вот идет то, что вот, а как мне быть дальше, как мне жить дальше, вот я не могу, я не сумею. Все вы сумеете, девочки. Главное, возьмите себя в руки и не делайте поспешных выводов. Не препятствуйте сами себе. Не калечьте сами себя, как бы. Все у вас обязательно получится. Так, ну здесь вот перелет, возможно, кому-то. Либо из ваших родственников дорога перелет, либо к вам кто-то издалека прилетит. Вот. Так, там. Давайте посмотрим, что у нас по картам здесь. Препятствия, развилка, звезды. Ну вот смотрите, девочки, все-таки какой-то выбор вас, вот как я и говорила здесь, то, что какой-то выбор вас поставит в тупик. Не будете как бы знать, что вам делать, как вам поступить. Но все же по звездам как бы идет хороший исход всех этих дел. Также по звезде, звезды, то, что вот какие-то мечты ваши исполнятся, желания воплотятся в вашу жизнь. Вот так-то. Поездка может быть тоже дальняя по звездам. Я думаю, то, что выбор вы, девочки, правильно сделаете в своей жизни по звездам, это все-таки реализуется потом в дальнейшем какие-то ваши планы и мечты в жизнь.
Вот такое вот у нас онлайн-гадание. Кому понравилось, ставим лайк, подписываемся на канал. Всем большое спасибо за просмотр и до свидания.